Я ушел от того, что нет результата. И тренер, любой тренер, уйдет на моем месте. Тем более в таком клубе, как футбольный клуб «Днепр», который заслуживает более высоких мест. Значит, я не справился со своими обязанностями. Значит, у меня ничего-то не получилось. И я обязан уйти. И я что и сделал. Сейчас придет, пришел Рама, дай Бог ему удачи. Дай Бог удачи Днепру. Чтобы они уже с этого круга... Куда-то повыше поднять. Все будет нормально, я думаю. А что оценивать? Я думаю, что пришел новый тренер. Ему надо адаптироваться, это естественно. Тем более, он с такими именем, как рамос в общем-то. Сейчас у него прошло время. Сейчас он будет подготовительный период. И я думаю, он там разберется. Как играл селезнев впереди, так и играл, так и играла средняя линия, такая и играла. И линия обороны та же играл. С приходом новых игроков игра должна какой-то ну, и измениться. Наверное, сейчас придут новые игроки. Наверное. Я не знаю. Уком... хорошо укомплектуются. Возьмут, наверное, я так думаю, человек 10. И, наверное, изменится уже. И фамилии изменятся. И, наверное, стиль. Готовы уже до работы приступить? Я всегда готов. Все, звонок. И вы, например, там, умовно, да. какие-то середнячка возьмем, взяли бы Да. Я до аутсайдера. Да. Вы готовы до работы, помните, да. правильно? Какая разница вы в какой должности работаешь? Главным тренером, помощником или еще? Выше ли, в премьер ли, или еще в какой-то? Если ты любишь футбол и живешь футболом, если ты работаешь в нище или выше, ты занимаешься своим любимым делом. Наверное, ведь погодились бы, да? Сто процентов.